Здравствуйте, эфир телеканала Юрган продолжает программа «Случай». У нас в гостях гость. У нас в студии гость из Санкт-Петербурга, сомнолог, консультант лаборатории сна медицинского центра «Ладомед» Павел Кудинов. Павел Юрьевич, добрый день. Добрый день. Миллионы людей в мире страдают от храпа. Безобиден ли сей недостаток, который стал причиной множества семейных ссор и бессонных ночей? Об этом и о том, как бороться с храпом, через пару мгновений. С вашими вопросами звоните по телефону прямого эфира 51 67 67. Ну, конечно, пишите в нашу народную студию. Мои коллеги Евгения Лебедева. Женя, приветствуем тебя. Здравствуй, Катя. Здравствуйте, Павел Юрьевич. Я приветствую всех телезрителей, кто сейчас смотрит нашу программу. Народная студия начинает свою работу. Не стесняйтесь, пишите нам свои вопросы. Я жду с нетерпением. Номер ICQ вы видите на ваших экранах. Спасибо большое, Женя. Напомним нашим телезрителям еще раз телефон прямого эфира. Уникальная возможность у вас в течение получаса дозвониться, задать свой вопрос касательно своего личного храпа. Опишите свои симптомы, мы вам подскажем, возможно, направим куда-то. Звоните, ждем ваших звонков. Павел Юрьевич, ну все-таки, что такое храп, наверняка знают все. Может, там про технологию рассказать, вот чем там мы храпим-то? Ну, действительно, храпят очень много пациентов наших. Храп – это просто звук, это вибрация мягкого неба. Чаще всего возникает у мужчин или у людей с нарушенным носовым дыханием. Храпеть можно как мягким небом, на этом как раз и основано хирургические лечения пациентов. Это проще всего вылечить, скажем, получается? Если это просто храп, совершенно верно, это сейчас медицина достаточно хорошо развита, лазерными методиками, холодом, криодеструкцией, все это можно исправить, подрезают язычок, мягкое небо и все, если это действительно храп оттуда. Но храпеть можно вплоть до корнем языка, надгортанником. Случаи бывают совершенно разные, это уже на усмотрение врача, что он по этому поводу предпримет. Ну, все это, скажем так, ткани, связанные с мышцами, так ведь получается? То есть причина храпа основная – это вот ослабление этих Причина мышц? храпа, да, чем старше человек, тем больше он храпит, потому что с возрастом у нас мышцы слабеют, и провисает мягкое небо, и храпеть начинает человек значительно больше. Если спросить мужчину, храпит он или нет, он обычно ответит «да, когда выпью», потому что алкоголь очень сильно расслабляет. Храп такой, так называемый, да? Вот. Но вот только он с богатырским здоровьем при этом никакого отношения, к сожалению, не имеет. Но все-таки к причинам храпа, получается, это алкоголь, употребление и старение, и все, это все причины храпа? Нарушение носового дыхания, какое-то врожденное строение мягкого неба, избыточность. Со временем, когда человек храпит, отекая потихоньку, отекает мягкое небо, увеличивается в размерах, он начинает храпеть все больше и больше. Положение тела, когда он спит на спине, да, ну вот. В основном это нарушение, чаще всего мы встречаемся с нарушением носового дыхания, когда аденоиды, когда у детей очень часто бывает связано с аллергическими реакциями, аденоидиты. И вот бывают детки храпят и даже хуже. Ну, наши телезрители уже подключаются к нашему разговору. Напоминаю, что можно позвонить, но пока у нас вот в письменном виде есть вопрос. На ICQ поступил. Женя, слушаем. Да, спасибо телезрителям за их активное участие. Пишет нам Елена. Можно ли самому определить, храпишь ты или нет, если живешь один? И второй вопрос. Передается ли склонность к храпу по наследству? Павел Юрьевич, что вы можете по этому поводу сказать? Что у нас с наследственностью? Узнать, храпите вы или нет дома, если живете в одиночестве, вполне возможно. На многих телефонах есть у нас диктофоны, ставится диктофон на запись, и утром уже прослушивается запись, как ты похрапел. Можно пригласить кого-нибудь в гости или спросить, иногда достаточно спросить соседей, храпишь ты или нет, потому что храп бывает действительно богатырский. Да. По поводу, значит, второй вопрос. Наследственности. Если человек невысокого роста, с короткой и широкой шеей, то чаще всего и дети у него как бы тоже соответствующего роста и телосложения. И в этом случае, да, действительно можно сказать, что предрасположенность к храпу передается по наследству. А вот так вот, что вот просто вот как бы у меня мама, папа храпели, и я тоже буду храпеть, совершенно как бы не обязательно. Но часто такое встречается. Избыточность, склонность к массе тела большой, семейные особенности в питании, которые приводят к избыткоожирению, к избыточной массе тела. Все это может способствовать появлению храпа.
Ну, то есть, если говорить о группах, ну, предрасположенных, скажем так, кто чаще храпит? Вот Это это мужчины, это небольшой рост, короткая, широкая шея. Это избыточная масса тела, чаще всего это пузика, появление у мужчин. Вот это ожирение по абдоминальному типу, да, так это да, называется. совершенно верно, абдоминальное ожирение. Вот это преимущественно те, кто храпят. И люди пожилого возраста, чем старше, там уже и женщины подключаются к ним с возрастом. Вот это те, кто в основном храпящие у нас люди. Ну вот я нашла такое исследование, что не только по половому признаку, по возрасту более храпящие есть, даже, оказывается, более храпящие нации. Вот самой храпящей нацией в мире считается корейская. И заключается все это в генетической особенности, которая характеризуется слишком длинным мягким небом, который провоцирует храп при западании как раз. Вот это есть анатомические особенности. Например, очень храпящая нация может быть нация, американцы. Вторая, как раз-таки, Да. я не успела дочитать, как раз-таки следом за корейцами следуют как раз-таки американцы, связано с тем, что у них... С ожирением. Да, очень много. С фастфудом, с особенностями питания и с ожирением у них детки, если посмотреть, ну, фильмы, если не смотреть, а какие-то документальные передачи или когда репортеры выступают по телевидению и посмотреть, что на улицах творится, детки у них с огромным избытком массы тела ходят. Еще один вопрос у нас есть, еще поступил вновь в народную студию. К Женя. большому сожалению, не только взрослые храпят, но и дети. Вот такой вопрос от Ирины. Сыну год и 9 месяцев. Примерно 3 месяца назад стал храпеть во сне. Обратились к лору. Было покраснение в носу. Промыли нос и пропили противоаллергенные таблетки. Покраснение прошло, но храп не прошел. Лор сказал, что по моей части все в порядке, направил к неврологу. Мы пока еще не ездили. Скажите, что это может быть? С детьми действительно есть такая проблема. Называется это увеличение аденоидов. Чаще всего это аденоидиты или действительно аллергические риниты. Весна этому вполне способствует. Если носовое дыхание полностью восстановлено и лор-доктор не видит очень увеличенных аденоидов, а ребенок продолжает храпеть, здесь тактика лечения такая. Нужно посмотреть, есть ли остановки дыхания во сне у ребенка. Как это посмотреть? У нас есть в Сыктывкаре сейчас есть единственный практически в Коми республике диагностический центр, где это можно сделать. Проводится простое исследование. Это как раз-таки лаборатория сна. Ладомед, да. Говорили, да, Ладомед. Вот. Это делается на дому у пациента. Несложное исследование. Это нужно для выбора тактики дальнейшего лечения. Если остановки дыхания нету, ребенок храпит, значит, придет весна, там надо просто продолжать промывать нос соленой водой. Если же там остановки дыхания есть, значит, все-таки нужно идти, видимо, к другому лор-врачу, который все-таки увидит свою патологию, назначит вполне определенные гормональные препараты брызгать в нос. И через некоторое время повторно делать обследование этого ребенка. Если сохраняется, то уже нужно думать о хирургическом лечении аденоидита, если он там есть. Но это вот, не видя пациента, говорить очень сложно, но тактика такая. Посмотреть, есть ли остановки дыхания, если они есть, к лору обращаться за хирургией. Если нету, значит, уже тогда гормональное лечение, ну, это дней 40 занимает. Все-таки вот вдогонку вопрос. В какой момент нужно забеспокоиться? Тогда, вот когда ребенок начал храпеть, вот мы буквально там на 5-й день бежим и вот обращаемся, вот ребенок захрапел, или все-таки нужно выждать, потому что это, опять-таки, с любой простудой может быть Совершенно связано, верно. Как только нарушается носовое дыхание, наступает весна, появляется пыль, пыльца, начинают хуже дышать носом, естественно, будет храп, человек открывает рот, и когда он дышит ртом, однозначно будет храп. Если простудные заболевания, естественно, но если это тянется уже вот месяц, он все еще храпит, и не меньше, а все больше и больше, значит, нужно обращаться к лор-врачу как минимум, восстановить носовое дыхание. Если это не помогает, значит, дальше смотреть, есть ли остановки дыхания во сне. Я на этом акцентирую внимание, потому что дети с нарушениями дыхания, они отстают в развитии, отстают в учебе, они гипервозбудимы,
это действительно потом может быть оказаться достаточно большой проблемой, если это дело запустить. Есть у нас уже телефонный звонок. Примем вопросы телезрителя. Здравствуйте. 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 Добрый день. Слушаем вас. Я вот хотел узнать, у меня у дочки в июне обещали сделать операцию на аденоиды. Дочке 8 лет. Я бы хотел узнать, перед операцией какие-то специальные, какие-то назначения, лекарства, как-то необходимо что-то сделать? Спасибо большое. Можем ли мы так проконсультировать? Ну, Какая здесь подготовка необходима? это вопрос лор-хирурга. Если он считает, что уже нужно оперировать, значит, там действительно большие аденоиды, они уже мешают жить. В плане подготовки здесь полностью вот как бы область работы того лор-врача, к которому вы обращаетесь, который будет Чаще заниматься всего вашей это дочерью. обычные анализы, которые разрешают, не показывают, что нет каких-то определенных воспалений, да, что И противопоказаний вот для операции. аллергических реакций они должны снизить, по идее, отек перед началом хирургического лечения. То есть это... Еще один вопрос из народной студии. Женя. Анастасия пишет нам. Несколько лет назад ударилась переносицей. С тех пор начались проблемы со сном. Стала сильно храпеть. Сделала операцию, после чего стало лучше. Но прошло 2 года и начались проблемы снова. С чем это может быть связано? Спасибо большое. Ну вот перегородку. Здесь, значит, к сожалению, хирургическое лечение, восстановление носового дыхания не всегда помогает с первого раза и сразу. Кроме кроме хирургического лечения, если там действительно восстановили правильно носовое дыхание, нужно еще убирать, может, остался отек слизистой носа, то есть нужны либо сосудосуживающие, либо гормональные препараты, уменьшающие аллергическую реакцию и отечность слизистой. Это раз. С другой стороны, пока вы были со сломанным носом, может быть, уже нахрапели себе мягкое небо увеличенное немножко. То есть, может быть, уже увеличенный язычок. Все замкнутый круг получается, да? Одно тянет за другое. В принципе, да. Чем опасен все-таки храп? Вот про детей вы сказали. Он опасен тем, что дети хуже развиваются. Дай бог, просто хуже развиваются. Может, более сложно. А вот взрослым? Храп сам по себе, как звук, не опасен нисколько, кроме вот как бы внутрисемейных проблем. На самом деле это по данным психологов до 12% причин разводов это как раз-таки храп одного из супругов, причем одного, потому что, как показывают те же самые исследования, если храпят оба супруга, у них просто идиллия замечательная, потому что храпящий человек другого храпящего слышит намного меньше. Так? Конечно, конечно. Ну и к тому же, чего на него обижаться, если я тоже храплю. Тоже храплю, да? Многие находят выход, действительно живут отдельно и радуются жизни. Ну вот как раз-таки очень много известных людей храпят. Ну вот, как вначале я озвучила, миллионы людей страдают от таких проблем, и испокон веков от этого люди страдали, то есть это не сейчас, не болезнь цивилизации. Но вот страдал от храпа и Наполеон Бонапарт, и вот его Жозефина, когда уж совсем ей не вмоготу было, всегда уходила в соседнюю специально приготовленную комнату, потому что заранее все знали, и куда бы они только не приезжали, обязательно специально для нее готовилась комната. Так что покупайте как минимум двухкомнатные квартиры, если ваш муж или жена храпят. Ну, чаще всего мужа выселяют на кухню. О, ужас, бедные мужья. А опасен не сам храп, а вот сопутствующие ему остановки дыхания во сне. И вот как раз остановки дыхания, они способствуют увеличению риска инфарктов, инсультов, внезапной смерти во сне, увеличивают дорожно-транспортные происшествия за счет выраженнейшей сонливости у таких пациентов в дневное время. Вот это действительно опасно. И узнать, опасен для тебя лично храп этот или нет для твоего здоровья, можно только вот продиагностировав и выявив или не выявив вот остановки вот эти дыхания во сне, которые вот как бы в литературе называются апноэ во сне. Прерву, потому что у нас есть телефонный звонок. Примем его. Здравствуйте, мы вас слушаем. Здравствуйте, это вас беспокоит Людмила. Я хотела бы вас узнать. У меня вот ребенку 2 и 3 возраста, она храпит во сне и задерживает дыхание во сне на 2-3 секунды. То есть задерживается дыхание, да? Да, да. И вот нас послали к лору, как бы мы должны завтра пойти на прием. И вот решила бы у вас узнать, чтобы можно еще куда обратиться.
Спасибо большое за вопрос. Ну, наверняка направление к лору – это верный первый шаг. Направление к лору верное. Теперь мы ждем от лора верный шаг, потому что в развитии медицины было таких два этапа, когда, с одной стороны, доктора сначала оперировали всем аденоиды, и отрезали сразу же, как только чего увидят, которые отрастали заново, их убирали опять. Но считалось, что это легче. Да, потом Нет, решили, что это очень травматизирует маленьких детей, и решили не оперировать практически вообще. Бросились в другую крайность. И все и теперь говорят, не переживайте, перерастет. Вот немного, еще пару лет пройдет, ребеночек подрастет, иммунитет восстановится, и аденоиды уйдут. Это очень важная иммунная ткань, важна для иммунитета. И вот идет отсрочка хирургического вмешательства. Здесь, опять же, тактикой выбора лечения является, есть ли остановки дыхания во сне и их количество. Если делается исследование, там просто на взгляд мамы нельзя, то есть нужно... Нет, нужно объективизировать эти данные все-таки, потому что 1-2 секунды один вопрос, больше, какое их количество за всю ночь происходит. Да, может быть, мама их видит, это все, что она увидела, там 10 остановок за ночь, это не страшно, это любой человек имеет на это право. А если их там... Все мы не дышим как минимум 10 раз за ночь? Мы не дышим как максимум 5 раз за ночь, 5 раз в час можем не дышать. Ну, по 10 секунд каждая остановка дыхания, 5 раз в час вполне допустимо для любого здорового человека. Он может очень крепко заснуть, и это без последствий. Все, что больше, какие-то последствия имеет. И вот с ребенком здесь нужно посмотреть, есть ли остановки, ну, что скажет лорду врач, сделать исследование, посмотреть, есть ли остановки дыхания во сне. Если они есть, назначается вполне определенное лечение, гормональные капельки. Через 40 дней, если не ушли остановки дыхания, нет, да? Делается тогда хирургическое лечение, и через некоторое время контрольное вот это вот исследование. Если гормональное лечение помогло, и аденоиды уменьшились, тогда хирургия уже в этом случае будет не нужна. Вот это вот мировая практика, то, к чему сейчас пришли, это вот взвешенный выбор, взвешенный подход к хирургическому лечению. То есть, если оно нужно, лучше его сделать, но если есть возможность избежать, то лучше как бы избежать. Есть у нас еще один вопрос в народной студии. Женя, слово тебе. В последнее время муж стал жаловаться, что я стала сильно храпеть. Я в положении 6 месяцев. Раньше я никогда не храпела. Почему это проявилось? После родов, надеюсь, все пройдет? Спасибо большое за вопрос. С женщинами беременными здесь действительно такая история есть. Беременность меняет гормональный несколько фон. Может увеличиться отечность мягкого неба, человек действительно начнет немножко похрапывать. Плюс плод немножко подпирает диафрагму, глубина дыхания уменьшается, и могут возникнуть нехватка кислорода во сне. Корректируется это наклонной кроватью. Берется просто, если 2-метровая кровать, под ножки со стороны головы подкладывается 10 сантиметров. Ну, брус 10... какие-нибудь еще? Да, можно? или брусок 10, не будем книжки топтать, 10-сантиметровый брусок. И на такой наклонной, то есть ровная поверхность с низкой подушкой, желательно постараться не спать на спине, с низкой подушкой, но на наклонной поверхности. 4 градуса наклон кровати. Значительно, чуть-чуть приопустит плод, и легче будет дышать, меньше будет храпеть. Ну вот беременным нужно ли обращаться вот как раз-таки для определения остановок во сне, апноэ сна? Или это все временно? Третий триместр беременности, он известный вот этими проблемами. Если есть признаки гипоксии плода, то есть если уже страдает ребенок будущий, тогда да. Если гипоксии плода, угрозы прерывания беременности нету, то мы считаем, что, наверное, нет. Ну, пусть муж послушает, есть ли остановки дыхания во сне, их действительно видно, человек замирает, прекращает храпеть, продолжаются движения грудной клетки, а потом всхрапывание происходит. Это и есть остановка дыхания. Если есть, надо обследоваться. Если нет, ну, пусть купит беруши, потерпит, поспит на наклонной поверхности. Еще один вопрос. Телефонный звонок у нас есть. Мы приветствуем вас. Здравствуйте, вы в эфире. Здравствуйте. Здравствуйте. Слушаем ваш вопрос.
У меня такой вопрос. Значит, у меня книжечка в руке. Это по почте пришло «Мир полезных товаров». Вот, и здесь два антихрапа. Значит, просто антихрап и импульсный антихрап. Рекомендовано Министерством здравоохранения. Но это помогает или нет? Вот вопрос такой. То есть вам знакомы эти? Не нужно Да. уточняющих вопросов. Нет, я всё Спасибо понял, большое о чем за идет звонок. речь. От храпа он вам поможет. Но здесь вопрос по поводу, как они действуют. Это одевается на руку такой браслетик. Стоит в нем микрофон. И если он услышит ваш храп, он дает электрический импульс в руку, который вас немножко подбудит, тонус мышц повысится, и храпеть вы перестанете. То есть, получается, человек... Но если кто-то скрипнет кроватью, или захрапит жена, или собачка, вас тоже дернет током. С другой стороны, храп вот в структуре остановок дыхания во сне и храпа важно не только то, что есть остановки дыхания, но и то, что человек из-за них не высыпается. Ему нужно постоянно находиться на поверхностном сне. И этот аппарат будет вас подбуживать, и вы перестанете высыпаться. Если так вы храпели и мешали окружающим, то теперь вы не будете храпеть, но теперь вы будете не досыпать из-за того, что будет бить разряд тока в руку. Чаще всего пациенты покупают его и выкидывают в форточку через некоторое время. Использовать можно только, скажем, когда вы едете в поезде или вы в гостях. Вот чтобы не тревожить окружающих, тогда действительно это возможно. Но, опять же, да, есть ли там остановки дыхания во сне? Храп – это всегда причина обращения в лабораторию сна для диагностики. За храпом есть что-то еще или нет? Здесь как с машиной. Звук услышал, что там такое? Может, колесо отвалится, а может быть и нет. Да? Вот выяснить, серьезная действительно неполадка в организме или нет. Вы мешаете только окружающим или своему здоровью. И за этим нужно обращаться к специалистам. Есть у нас еще один вопрос в народной студии. Женя? Очень много схожих вопросов. Павел Юрьевич, вот все хотят узнать, как избавиться от храпа, не прибегая к хирургическому вмешательству. Да, такой глобальный вопрос получается. Ну, хирургию действительно многие боятся. Избавиться от храпа можно, скажем, есть специальные брызгалки, да, там, ингаляторы для того, чтобы увеличить там, кора дуба, дубильные вещества, для того, чтобы увеличить тонус как бы, мягкого неба, да, уменьшить отечность. То есть это при начальных стадиях с храпа как раз-таки поможет, Слушай, да? ну, если это мы знаем и уверены, или самоуверены, что это храп, да, можно... Наклейки есть на нос, расправляющие ноздри, чтобы увеличить поток воздуха. Такая наклеечка, она расправляет ноздри, она используется у спортсменов, можно иногда увидеть, для того, чтобы лучше дышалось носом. Тоже может уменьшить храп. Сон на наклонной поверхности, сон на боку, неиспользование алкоголя по вечерам и снотворных препаратов, которые вызывают, наоборот, храп. Снижение массы тела. Вот это все, что можно предпринимать. Если у вас сон, храп, соответственно, если на спине человек храпит, традиционный рецепт – это шарик на футболку, чтобы вот, не ложиться, да, на спину. Но опять же, это все можно делать, если ты полностью уверен, что это просто только храп, когда за ним не стоит ничего большего. По каким признакам можно определить, что это все-таки не просто храп, что есть апноэ, и вот оно уже, что сонливость, и все? Нет, человек, первое, это когда, это не с самого начала, не на первых этапах появления апноэ, уже когда это действительно много и частые остановки, человек давно этим страдает, это быстрый прирост массы тела. Ого! Обстановки дыхания влияют на увеличение массы тела, нарушается гормональный обмен, связанный с нарушением стадий сна, и человек быстро начинает прибавлять в массе, и при этом остановить не может, и снизить ее уже не может. Это частые пробуждения ночью в туалет. 1, 3, 6, 8 раз человек может вставать ночью в туалет. Пожилых женщин, если спросить, все встают в туалет. Мужчины далеко не всегда из-за предстательной железы встают в туалет. Значит, такие пробуждения. Головная боль по утрам, повышение артериального давления утром, дневная сонливость, разбитость утром.
Вот это те признаки, по которым можно заподозрить у себя действительно остановки дыхания во сне. Но это те признаки, которые появляются уже в тяжелой форме, при тяжелой стадии апноэ сна, когда уже хотелось бы, чтобы года 3 назад он начал их лечить. Но если я все-таки вот что-то такое заподозрила, решила обратиться в лабораторию сна, насколько сложно вот это исследование? Вот вы говорите, можно на дому, то есть получается аппарат это не такой большой или аппарат ли это приходит, пациент приходит к доктору, получает от него аппарат, который одевается на руку, на запястье, на палец одевается на палечник, и с ним он спит. Он это делает, одевает дома. На следующий день возвращает этот диагностический прибор обратно и через некоторое время получает заключение о том, были у него остановки дыхания или нет. Если остановки, это такая скрининговая методика, если доктор заподозрил остановки дыхания, назначается уже более серьезная, может быть, диагностика, но тоже вполне выполнимая на дому, чем-то похожая на суточный монитор ЭКГ. То есть там определяется еще поток воздуха из носа, ставятся трубочки в нос. Ну и вот количество кислорода в крови, движение грудной клетки живота. Такая, получается, несложная диагностика, если задаться этой целью. То есть не надо там... прогресс технологий такой, что ложиться в больницу и там вот ложиться на обследование не нужно. Это без отрыва от вашей обычной жизни, от работы. Вам с ним нужно только поспать дома, а уж рано или поздно человек домой возвращается, чтобы поспать. Вот тогда и происходит эта диагностика. Ну, конечно, самый главный вопрос, который невозможно задать, частично мы на него уже ответили по поводу позиционных каких-то вещей в начальных стадиях. Как лечат серьезный храп? Серьезный храп лечится либо хирургически, если такая возможность есть. К сожалению, не любой храп можно вылечить хирургическим путем. В некоторые храп возникает в тех местах, до которых хирургу не достать. Безболезненно и без последствий. Вот. Можно использовать капы в рот, вставляются, чтобы выдвинуть нижнюю челюсть чуть-чуть вперед, и чтобы она ночью чтобы она ночью не открывалась. Вот. И пожилые люди в том числе, у них просто мышцы слабеют, челюсть открывается сама по себе под собственным весом. Вот. Ну и вот сон, избегать сна на спине и приподнять кровать. Это вот... Есть у нас еще один телефонный звонок. Постараемся успеть его принять. Здравствуйте. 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 Слушаем ваш вопрос, пожалуйста, коротко. Вы знаете, у меня храпит мама, я очень переживаю, потому что, вот как вы рассказываете, не дышит иногда. И скажите, а куда можно обратиться вот с этой проблемой? Есть у нас такие специалисты? Спасибо большое. В городе. Бывает ли, да, что так вот приводит кто-то, да, ну вот переживая? Чаще всего жена мужа приводит. Молодые приходят тогда, когда, если вот приходит ко мне молодой человек, там, 29 лет, это значит, он однокомнатная квартира, жена беременная или только что родила, и он уже начинает мешать ребенку, и вот приводят все-таки. Дети, естественно, за родителями смотрят, если проживают вместе, тоже приводят. Диагностика вполне, наконец-то, доступная, да, в Республике Коми, к сожалению, только в единственном месте, вот в лаборатории сна в Ладомед. Пожалуйста, приводите, либо сами приходите, если транспортировать пациента тяжело, либо приходите вместе. Для облегчения обращений, кто не знает, например, где находится Ладомед, телефон давайте озвучим. 39 13 56. Ну и для наших телезрителей я напомню, что если вы что-то не успели записать, что-то интересную информацию еще раз хотите услышать, вы можете посмотреть повтор программы на нашем сайте www.krtk.ru. Там будет размещен, можно будет посмотреть. Кроме того, есть телефон редакции 725 400. Вы можете обратиться ко мне, я, конечно, подскажу, куда, как специалистов найти. Звоните, задавайте нам вопросы. Ну вот как бороться с храпом нам подсказал сегодня сомнолог, консультант лаборатории сна медицинского центра «Ладомед» Павел Кудинов. Павел Юрьевич, спасибо большое. Пожалуйста. Поменьше храпящих пациентов, наверное, не знаю, насколько это возможно. Как я люблю говорить, оставьте меня безработным. Будьте здоровы, оставьте меня безработным. Спасибо большое еще раз. Всего доброго. Но мы, дорогие телезрители, увидимся с вами завтра в полдень. Гость эфира – профессор из Вены, президент Всемирной организации родителей, признанный специалист в области дошкольного воспитания и детской психологии Алла Баркан. Будем говорить о воспитании детей в
целом. Воспользуйтесь уникальной возможностью задать вопрос в прямом эфире. Телефон редакции 725 400. Еще небольшое объявление. 1 июня наш телеканал представит яркий и красочный благотворительный проект «Юрган детям». Шоу-программа, конкурсы, ярмарка детских поделок – все это и многое другое с 8 до 10 часов вечера в прямом эфире. Наша цель – собрать деньги на специальные обеззараживающие аппараты для инфекционной больницы и оформить детскую площадку реабилитационного центра для детей-инвалидов «Надежда». Каждый из вас может принять участие в нашем празднике. 1 июня мы вместе с вами будем творить добро в прямом эфире.